столешница готова. А тут на дереве как опята получается. Костер красивый. Сумерки уже лезут. Класс. Красота. Сумерки какие. Особенно красивый вид. Даже такой, какой красава. Эх, около костра. Я хоть около костра посижу. Красиво. Спим в УАЗике. Ой, как хорошо. Поспал на улице, и теперь брат меня уложил сюда спать. Ой, вообще. Вот он, тайга. А вот она машина. А вот он, мой брат. Лежит, спит, отдыхает. Завтра у него тяжелый день. Ему надо же отдохнуть. Поэтому закрываем двери. Пусть он отдыхает. Спокойной ночи, дружище, братишка, братское сердце. 6:41. Вот такое утро. Я устал в тайге, лег спать. Такую кровать себе сделал. Все, что осталось у костра, столик. И вот такой вид красивый. О, зайчика поймали. Смотрите, красиво. Красота просто. Солнышко все такое ловится на кадр своей красотой. Да. Ну, что-то маленько не получается. Не получается. Ладно, настроимся, все будет. Часы, о, 6:41 на часах. Как говорится, до первого дождя. Видите, ничего там нету. Солнышко. Где зайчик, где зайчик? Елочка, елочка мешает. Елочка. А, вот он, поймали. Я попала на любовь от твоей глазки мандрис. Да. Красиво.